Когда гуцули набухаються, вони нічого не можуть робити, поэтому вони ставлять баб. Баби шпаклює, то все окрасять, а гуцули бухи віддихають. Це гуцулам дуже подобається. І бабам нравиться, тому що коли гуцули бухают бухають і роблять кратку, баби віддихають і бухають. Зараз вона злазить, тому що вже пора бухати, почався дощ. Коли дощ, гуцули бухають вдвоє більше. Потому что дождь тянет за собой большую ответственность в форме бухла. Поэтому одного гусула заблаговременно, где-то за час отпускают за водкой. Вот она опять лезет наверх. Это тоже что-то забыла наверху. Або не забула, а просто не захотела сладить. Может там нету дождя. Они пропитывают Они пропитывают пропитые жизни своей пропиткой. И блядь, все на нас, им интересно, что же это не гуцуны, а Ну вот как бы и все. Пока. Ждите третьей серии про.